Доброго дня, ми сьогодні в гостях у Альбіни Сельфулічне-Сідрової. Людина в Сидніві, яка пропрацювала 40 років завідуючим дитячим садочком. Альбіна Сельфулічна, ну от зараз, як ви згадуєте ці 40 років в житті, вони як то кажуть, даремно пройшли чи не даремно? Считаю, що не даремно. І получилось так, это любимая моя робота. Тобто, це ваша душа, це ваша ви якось йшли до цього. Получилось так. Так у мене медичне образования. Я медсестра. Вийшла замуж я за хандогу в Узбекистані. Я училась хто? хандога Валерію. А він сиднівець? Клачкович. Клачковець. А вот угу. на фото, да? покажи, будь ласка. Это вдвоем даже было фотография, так не знаю. Это он летчик? Да, он летный, ну, это части уже по контракту служил. Mm -hmm. И еще какие фото есть? Mm -hmm. Где-то я не достала, есть она у меня где-то. Давайте другу покажите. Ага. То вы там, он служил, и там mm -hmm. он вас нашел. Да, на огонек в 69-м году они пришли, и мы познакомились. А Ку куда пришли? На огонек, это наше нашем медучилище, это, ну, огонек новогодний проводили. Угу. Я снегурочкой была, коса у меня красивая была, и мы, и мы сразу друг друга заметили. Ну, фигурочка, да с косой. Да, мабуть, и хлопец такие, что... Очень красивые, зеленые глаза, волосы кудрявые, черные. Это же... А вина вы... По, потом в Сиднев приехали, так? Потом мы поженились, год повстречались, у него контракт кончился, а я кончила медучилище. И его родители очень хотели, чтобы мы переехали на Украину. Мы переехали на Украину. У нас сын родился. Мне надо было после медучилища срочно устроиться на работу, потому что диплом пропадал. Я до и районного врача обращалась. Да, это главный лекарь Района была. Алифтина Ивановна. Алифтина Ивановна. Очень добрая, хоро хоро хорошая женщина, справедливая была. Она поняла, что мне надо как-то устроиться на работу. Предложила мне работу в садику медсестрою. Я с удовольствием пош... приехала с Чернигова уже знакомиться с садиком. Сиднев. Сиднев. С... А э... В Седнев? Седнев. А почему в Седнев? Жили мы в Клочкове, а в Седневе я устроилась угу. на работу. И, ну, больницы не смогла, там много было, уже мест не было, санатория тоже работала, тоже не было мест. А Медникова предложила в садик. Ну, я согласилась медсестрою. Да. Две недели я поработала медсестрою, заведующей... каком Руци? Это 72 год уже, в 72 году. И получилось так, что заведующая заболела серьезно, Мария Давыдовна. Она открывала садик этот в 1946 году. А их Орлова, Мария, Давыдовна, Она открывала этот садик по, по документации. Потом я ознакомилась, увидела приказы. Открылся, оказывается, после войны в 1946 году садик. Она открыла, была заведующая. Дети были смешанного возраста. Даже груднички были трехмесячные. А садочек, то будивлий и заросла? Да, стоит. Старый... То есть вы там яко пришли в ту будивлю. Так и до какого року? Да, до 13 -го. До 13 -го, года. в той будивле был садочек. Да, был садочек. Не приспособленный было. Печка стояла, грубо стояла. На кухне тоже котел большой, чан стоял, вода, посуду мыть. Ну, я... То есть это после военной атмосферы да, была да, до 2013 года. Панели чер... с темно зеленые покрашены были. Но я уже в курсе была, что садик и светлые, красивые тона надо. Мне очень много помог в работе Шудра, Владимир Михайлович, покойный. Директор уже. школы? Нет, председатель Сельского Совета. А тогда до школы мы не обращались, а тогда же мы от угу. области здравого были. И Павел Ильич живой был. И они во Павел меня... Ильич, кто там? Главврач был в Седневской больнице. Угу. А призвище? Титаренко. Угу. Они во не увидели, що я способна, навірно, Что вы більше, ніж медсестра. І да. так я стала работать. Уже через дві тижні мені постави за всаді. Тобто, ви спочатку прийшли медсестрою, а через угу. два тижні вже завіде. Але давайте спочатку все ж таки про ваші дитячі нороки, де ви з'явилися? Кто ваши батьки? Как mm -hmm. вы, как так, окажетесь из одного <laughs> садика до нашего садика? Mm, да. Будь ласка. Я родилась в Башкирии. Это колхозные семьи, многодетная семья. Покажите, Я восьмая. Покажите фото, давайте. Mm -hmm. Вот вас... это а фото. Кто это? Тут наша семья. Очень не все тут. Я восьмая, самая меньшая в семье была. Тут уже. Пять, 5, 5 так? Uh -huh. Старшие уже, наверное, школы покончали. То у вас висим было в роды. Uh -huh. Я как-то у мамы спрашивала. Мы ничем не богатые были, бедные такие росли. Иногда я у мамы спрашивала. Мама, покажи. Uh -huh. Мама, а почему вы меня родили? Мама говорила мне, после папа воевал. В 43-м году контуженный приехал в село уже. А а меня чего родила, мама говорит, боялась, что батька уедут. Много вдов было в селе. И ну, вот и я родилась, в школу пошла, там восьмилетку кончила, потом в райцентре десятый класс кончила, тогда десятилетка была. Ну, в Уфе я сдавала, Уфа столица же этой башкирии, сдавала экзамены, я хотела детским педиатром, было. это мечта моя была, но по конкурсу и Чувашам, Мордвам там, в России же это очень трудно было добиться, как-то куда-то поступить, мы вторая раса люди были. Я не прошла. Мне сказали, по конкурсу не вывесили, моей фамилии не было. Ну, что мне делать? Год пропадает. А сестра моя родная жила в Фергане. Она после института... В Нет, это Узбекистан уже по направлению ее направили пединститут. институт. Она русский язык и литературу преподавала. Приехала я туда уже перед сентябрем. Но она мне давай петь. С своим экзаменационным листом. А я говорю, нет, я не буду педагогом, я хочу быть медиком. Я так настояла, что нашли там медучилище в Фергане, недобор было. Меня руками, ногами забрали. Бачите, вот, у вас уже еще раньше казалось да. идить педагогом, идите. Нет, не <с хочу. А приехали все дни, и все. Ваша мечта, медсестры, два тысячи пробыла. Ну, мне дети нравились. что Я детским же педиатром хотела быть. Вот, мне нравилось. И стала работать же вот так. Ну, потом мы тут на квартире жили, как специальный работник. За квартиру платили, по совету оплачивали из за света, из за квартиры. Это уже про Сидню, вы угу, Это да, уже. Мы живем. вы угу. жить. А да. человек тоже перебрался сюда и в сиднем. Он Клочковый был. Потом сиднем он в, в бригаде работал. Он у него по его специальности не было работы. Он по электричеству какой-то техник какой-то технолог был. Угу. Ну, тут строительство. Мы хотелось свое жилье иметь. Бегала до председателя сельского совета, наш глава был, он же был. И просилась, чтобы квартиру нам дали с условиями, условиями. А он мне говорит, вот мы осветянам, учителям, директорам открываем новую улицу, пиши, дорогая, заявление, и ты все сможешь, построишь ты дом. Ну, я написала до да, родителей, буду строить дом. Папа приезжал три года подряд, приезжал, помогал. Он я восьмая, он же старый. Чтобы Это мы начали строить в семьдесят пятом году мы вошли в дом. В семьдесят наверное третьем году мы начали строить дом. Ну вот так мы садик тоже не запускала, ходила, просила, как быть, что делать, полы плохие, как же вот так печку мы это закрывались на месяц, на месяц нас закрывали и все бесплатно коллектив работали, печки выкидали отопление, уже школу начали отопление делать. А после школы Шудра помог, садик отопление по твердое топливо уже сделали. Очень сильно помогал председатель сельского совета нам. И, и воду провели, и канализацию сделали постепенно. За три года приспособленное здание было для садика уже санстанция нас не тревожила ни То -то разу. То до о, 72 года, так? Это а, И... было послевоенный такой Да, да, вигляд. да, тяжелые а годы. А потом уже где-то где-то Лег... середины 70-х годов садик уже больше менее начал быть Дети, там садочком. здание позволяло, санстанция все время требовала на 35 детей только, а у меня до 50 было. И, мабуть, еще не выстачало? А, места хватало, двоих ложили даже. Двухэтажные кровати прибрала, приобрела У меня уже 50 Вместо 35 дети ходили А потом вот это, Когда уже новый садик построили Родители до меня обращались А что Альбина, у Альбина сафона У вас хватало места А что сейчас не хватает Не берут детей. А люди приходят, просятся на работу, надо идти. А сколько вас працювало? Вы были завидующими. Так, 50 детей. 13 человек было. 13 человек. Тобто, це сколько выхователей, едальня, мабуть? Было выхователь, это высшим образованием у меня повезло. Хорошая очень даже. Надежда Васильевна была очень хорошая. А Медсестра, да. Прозвище Надежда Васильевна. Баран Надежда Васильевна она очень хороший человек, много мне помогала. Она учитель украинской мовы была. Потом же мы до да, свиты перешли, так надо было украинскую мову. Но мы всю документацию друковали. И она украинский, она меня переводила. Я пишу по-русски, она мне на украинском. И мы всегда старались выполнять все. А потом заметили в районе нас, что мы исполнительные. Мы даже показывали новшества, нам подскажут, как надо занятия проводить, как все. И все это мы делали. Но потом новшество шло у нас духовное выхование. Скажите, а вот сколько вот вы не раховали, сколько приблизно детей вышло из садика, коли ви ось з 72 mm угу. по 2013, -те. скільки ви дітей випустили? Дуже багато. Скільки це було? От це не посчитала я. Вот это. Можна це, мабуть, більше 500, це точно? Більше, напевно. — Ну, це якщо даже 50. Це... З трьох місяців ми приймали дітей. Ma... А як місяців. же з ними ви До 5 обходились? Лет. У нас няні була, це медсестра, вихователька була. Це ж 13 чоловік обходилися. Вот, Так, что это за фото? Это первое фото, 1972 год. То есть это фото, где вы... Смешанная такая... группа, наши дети. Угу. Тут фамилии, но я это же Турышева медсестра была, Блинец Любовь Федоровна, это прачка была. Мы сами стирали, сами гладили, сами сушили, все сами делали. Шевченко Валентина Ивановна нянечка была, и Зайцева и Екатерина Ивановна повар была. Тут не всех написано у меня. Это было... 72-й рик. А дитки какие были? Шабушные, так? Выстачало всякого. Дети некоторые очень хотели идти, некоторые не хотели. Это вот, ну, так... ну, чтобы Хотели текать, забора не было. Потом в здание переоборудовали, тут надо было забор построить, чтобы дети не удрали. Ну... А удирали? Бувало случаи, що мальчишки вдирали на забор залезут і ні, то їх а потом ми їх находім ідем додому, до їх і зібираємо братне. Шли нормально а потім... якісь цікаві, розумненькі такі щось таке, уже вчененькі чи уже читали швидка. Були такі. Нет, таких детей, что читали, не было, а потом мы их уже учили. Навчали, так. угу. А такая вот, якое, ну, ну способная была, якась такая за весь час? Были Кто у нас це? способные, вот дети были способные у нас. Сейчас я, сейчас я угадаю фамилию, Стукала стукала, вот имя забыла, и вот она и фотография есть, очень способная девочка была. Но родители с образованием были, так может поэтому очень даже, она сейчас в районе же кем-то работает. А это фото еще, так? Да, это 79-й год. Нянечки у меня очень способные, любящие детей, хорошие женщины работали. Зоя, Зоя Николаевна и Раиса Николаевна. Вот они, две нянечки рядом со мной на фотографии. Ди, детей. Вот оно до 2013 -го года было у нас все время смешанная группа, потому что здание не позволяло. Ну, так считалось, уже две группы у нас детей. Но ну, смешанные а они же были. Ищи фото и крест. А, а Вот еще на детей. У нас очень способная была Иванова Наталья Валерьевна. Это директора школы, дочка Наташа. Очень хорошая, отзывчивая, добрая, на занятиях хорошо себя вела. Ну, также тут еще будет другое место, у -у -у. очень много фотографий. 85-й год. Покажите его. Тоже смешанная группа. Тут 40 детей было в 85-м году, уже у нас до 40 дошли. И остальные фото так? И тут еще пусть он работал, вот это недавно я узнала, в Киеве генштабе генеральскую должность имел. Пусть я к его имя. Пусть, пусть, пусть Анатолий. Ну, Анатолий. Угу, чисто да. не помню. Очень способный мальчик был, а потом я узнала, когда моя дочка стала работать там, и он говорит, а твоя мест не было в садике, в садике, а ваша мама взяла у меня свой кабинет нас у нас такой кровать стояла для больных. Вдруг заболели, мы отделяли от детей. Так вот той кровати мы с братом спали. То, -то он уже генеральский. так. Уже в кабинете директора был. Да. И сегодня вышло два генерала. У нас есть, они уже пенсионеры. А кто еще генерал? Другой был. Саша, подскажи. Тут семья приняла, взяли его с детдома. Ой, я же его помнила, забыла. Ну, сгадает и скажет. А фото. А это уже 13-й год. У нас детей меньше стало. Родительская плата Показывай. родительская плата повысилась. Что мы еще сделали? Шо... Будь ласка. Ну, наш садик еще новшество какое сделала. Мы первые посадили в районе огородину. Мой муж работал в совхозе трактористом, пошла до управляющего, попросила разрешите нам 15 соток земли для садика, чтобы мой Саша спахал это. Спахал. Посадили мы лопаты, посадили грядки, все вырастили, и помидоры, и овощи, всякие овощи. Растили уже, пол пололи. уроке это... было. Это было 90 уже. Наверное, третий ну, год. Да, было. Было. И мы огородину садили, и все ходили, никто не претендовал раз рабочих. Повар остается на кухне, чтобы ужин раздать. И нянечка с выхователем. Остальные все бежали, 10 человек о... на огород. И вас за это чуть не освободили. Из-за этого Барбаш голова, думал. селищная голова уже новый посчитал, что я неправильно поступаю, повез меня на этот до полковниченки там не что-то было. Ну, якась нарада. Нараду, ага. Меня выслушали, что я делаю, почему он на нараду меня председатель привез. А полковниченко говорит, берите пример с этой женщины, с Альбины Зайфулоной. и школы садите, это, и садики пускай садят, огородину, чтобы же меньше, чтобы дети посещали. Ну, после этого, так на День колхозника с передовиками, с трактористами, были. И мне пришло повестка, чтобы я приехала на День колхозника праздновать. И в конверте мне подарили 100 рублей. За то, что вы так вот uh -huh. проявили такую инициативу. Такую идею дала. Yeah. Uh -huh. так, было очень приятно, хорошо. Так, а это что за фото? Это уже когда в магазинах все подорожало. Последние тоже, наверное, 2000 год уже было. Это тяжело было. Родители некоторые без работы оставались. Не могли садик детей устроить, оплачивать. Так вот это перед Николаем, наверное. Наш коллектив тоже сократили, Мы остались. А, это ношество мы ввели еще. Валентина Алексеевна Билан. Мы с ней поговорили и подумали. Ты из района детей приучать э, до духовного выхования? Составили програ план, программу. Ну, я поговорила с батюшкой, э, с этим, Лизагубовской, менее, ой, Саша, как Евген? Евгеном. Ага. Он очень с удовольствием согласился. Добрый, хороший. Ходил нам раз в неделю духовное выхование. Садили... А це фото вы с настоятелем Успенской церкви. Это нас отец, отец Василий вас... пригласил нас в гости. Это еще никакие садики не ходили в храм, но вот мы первые пошли с всем коллективом, с детьми, с родителями директор школы Ивановка. и директор школы Иванов мы пошли на праздник. У вас Монета еще есть мально. фото, так? Угу. А это во время прогулки уже. Это в том садочку, так? Угу. Это летом уже мы снимали, это санстанция просила, как угу. вы летом детям ноги моете. Мы на свежем воздухе мыли, после прогулки моем ноги, а в умываемся, садимся обедать с детьми. Угу фотографии фотография духовного выхования. Тут занятия наши. даже программу можем показать, что мы сочинили. Просто покажите, что вот, вот так, угу. так. Угу. Дякую. Дякую. Так, и я бачу, и грамоты даже давали вам. Каждый часто получала программу за свою идею. Покажите, пожалуйста, ласка, вот 2003 год. 2009 угу. двух, двух год. Ничего, ничего, а ничего. Лет, да. Ну, получали ну, мы выхователька, получала Надежда Васильевна наша часто, она в этом рабочей группе района была. Тобто шанували? Да. Тобто шанували. ви старалися да. угу. і шанували. Угу. І гроші давали, і грамоти давали, да. угу. слава Богу. Угу. Як а, от садочок то і сталося, що перейшов в, в нову школу? Це ж школу відкрили у 2012-му, нову, угу, так? Угу. І ви коли переїхали туди? О, ну У 13-му була школа открылась. Ну 1 вересня 2012-му. Да, когда школа строилась, председателю некогда было мы, этот, бегать на эту нараду. Я бегала на нараду, как уже представитель что этого здания. Все, все время, каждую неделю на раду их было, строилась школа. А школу построили, я уже на пенсионном возрасте была. Ну, зрозуміло, то директор набирал новый штат mm -hmm. и прочее, и после вас детячим mm -hmm. садовочком стала. И третья заведующая после 1946 -го года, после Мария вас, Татьяна Николаевна. После, после вас уже, после вас. Вот с батьками, чи с детьми, вот их э, вихованців ваших, вы вот так вот э, здороваетесь, они вас витают, бывает, или да, да. нет? Уже их дети знают у меня, что папа их не в нашем садике. И даже иногда сейчас родители спрашивают, а почему сейчас 35 мест только? И здесь садик такой, о культуры все настоящий, они нас не принимают. Но их свое правило ну, Сегодня вы еще и имеете еще одну интересную историю. Вы спевали в хоре, так? Да, Будь было. ласка, что это за история? Седнинский хор. Это Седнинский, да, первый был под баян. Мы спевали вообще. И хорошие песни по праздникам. И потом у нас директор А был. вы можете кого-то назвать? тут, хто тут? Тут уже зліва на много... ну, направо дивиться і кажіть. Тут є Тетяна, Тетяна Алексеєвна, зараз вона директором стала Дому культури Сєднєва. Це прізвище, будь ласка, кажіть. Васькова Тетяна да. Mm. Ніколаївна, Міцу Так вони ще з тих часів, да? це, це фото якого року? Це фото, десь под роспись нас брали, не ходить так. А вот садик кто пойдет? 80-х годов. Костюмы новые были у нас. Тут, тут я стою, тут Сергу Зинопалов у нас стоит. Еще. А вот покойных их тоже тут много уже их не буду называть. А тут вы еще кремы да. ага. Это уже я Наверное, последнее фото уже Хоре уже под флагом, мы все фотографировались, mm -hmm, да. что тоже новый флаг же у нас, все пошло уже, украинизация. Да. Державная. Это mm -hmm. початок 90-х, так? Mm -hmm. Mm -hmm. Мы в Павловку ездили с МОТРом, mm -hmm. старались хорошо все исполнять, чтобы первое место брать. Но у нас баянисты были очень хорошие, тоже покойные теперь. у них теперь под фонограмму, ой, поют. Ну, вот ну музычно, да. сейчас угу, баянисты угу. уже редкость. Угу. Скажите, вы зараз э, были 6 травня 23 года на да. храмовом вы в церкви зараз? Да, я в церкви, в церковном хоре, мы там стоим, mm. мне очень нравится, я на неделю э, так просто эликсир Жизнь так, так Додатковое так. здоровье. Uh -huh. Додатковое здоровье, uh -huh. можно и такое сказать. такое чувствую я. Uh -huh. Дякую. Uh -huh. Добра, здоровья. Uh -huh. Все самое гарное. Волонтером была. В носки вяжу. В армию отправляла целую зиму. И на Синьковку отправляла. И uh -huh. так отправляла. Дякую.